Леденцы от кашля Halls теперь будут изготавливаться в Великом Новгороде. Сегодня на заводе Дирол Кэтбери запущена новая производственная линия. Она обошлась инвестору в более чем 5 миллионов долларов. Создано 60 новых рабочих мест. Желтая бесформенная масса буквально через несколько секунд превратится в готовый экспортный продукт. За час немецкая линия способна выпускать до 1500 килограммов карамели. Уже в цехе упаковки леденцы Halls окончательно получат новгородскую прописку. Головная компания Mondelez International выбрала именно наш завод в качестве европейской площадки по выпуску этого популярного в мире лечебного лакомства. Для меня, как для российского губернатора, очень приятно то, что сегодня мы эту продукцию забираем у нашего конкурента, у одного из ведущих государств мира, у Китая. Мы забрали линию, забрали продукцию, и я уверен, и вот господин директор подсказывает, что это правильный ход, что сегодня для нас и для всего мира вообще более эффективно у нас производить эту продукцию, чем в далеком Китае. Российский рынок компания сегодня рассматривает как один из приоритетных. Размещение здесь производства позволит не только сократить издержки на логистику, но и более активно использовать местное сырье. Только в запуск этой линии завод Дирол Кэтбери вложил более 5 миллионов долларов. Сегодня же было подписано соглашение о долгосрочном сотрудничестве, в рамках которого Mondelez International заявила о намерении в течение ближайших 3 лет инвестировать в новгородские производства еще более миллиарда российских рублей. Мы планируем увеличить производство более чем на 25% в достаточно короткой перспективе. Мы в этом уверены, и у нас хорошие планы. And we are doing that not only through internal consumption, but also through exports to other countries. И это обеспечивается не только внутренним российским спросом на нашу продукцию, но также и экспортным спросом. Модернизация коснется как новгородского, так и чудовского филиалов. Во время разговора с официальным представителем компании, бразильцем Ромео Лассердо, губернатор предложил рассмотреть вариант использования в производстве натурального новгородского молока. Если качество будет высоким, бизнесмены в принципе не против. Отметим, в правительстве области Дирол Кэтбери сейчас на хорошем счету. Стабильный рост производства и высокая заработная плата позволяют инвесторам даже в условиях строгой бюджетной экономии надеяться на налоговые послабления. Компании были предоставлены в свое время налоговые льготы. Сейчас правительство ведет политику по пересмотру налоговых льгот. Мы упорядочиваем этот процесс. Но вот по тем основным критериям вопрос это, конечно, еще длительный. Нам предстоит серьезно работать. Но пока первоначально я могу достаточно большой долей уверенности сказать, что компания при таких вот объемах, при таких инвестициях вполне